Всем привет, ребята, с вами Мистер Микс. Сегодня я поиграю игру Skywars. Это моя уже вторая серия. Ну что ж, поехали. Начнем игру. Посмотрим, что это за карта. Карта вообще такая себе. Кстати, если у меня будет тайник в дереве, раскрою вам секрет. IP сервера я скинул в описании. Ух ты ж, ничего себе, алмазный меч. У нас везение сегодня, думаю, будет. Да, еще один сундук. Где-то должен быть. Думаю, будет. Так, буду топориком. Ладно, я не буду его искать. Так, нагрудник у нас есть уже. Есть, и шлем есть. Да, у нас все есть. Заберем доски. Меч. То вдруг кто-то возьмет. Не дай бог сольет. Да, также и стрелы берем. Ух, ничего себе. Везение на нашей стороне. Так, рядом со мной тоже кто-то портнулся. Вообще недалеко. Блин, так я боюсь. Не дай бог кто-то сольет. А у меня такой дроп. Хоп, осторожно, рентгенимся. Съедим яблочко. Для быстрого рентгена. Отлично, поехали. Едем, поехали. Слили. Слили. Минус 2. Какая-то эпичная серия получается. Получится. Так, возьмем. Там 2 золотых яблока было. Все забрали. Какие хитрые. Хитрожопые. Нарубаю я дерево. Возьму из дома. Из дому, скажем так. 25, хватит. Так. Он, наверное, не знает, что мы к нему близко. Уже где ты? Покажись. Здрасте. Мы тебя сольем. Да, слили. Так. Смотрим стрелы. Лук. Полбу штук. Так. Больше ничего интересного. Так, что там за дроп? Плохой дроп. Ух. Думаю, пойдем туда. Я уже минус 3 сделал. Мы 1 на 1. Так, я его вижу. Вижу тебя. Так, пацан, смотри. Так, смотрим. Что здесь такого? О, снежки. Давай, сольем. Нет. О, фак, бич. Окей, бич. Бич, бэкграунд. Андеграунд. Что я несу? Андеграунд, бич. У нас лук есть. Так. Бич. What the fuck?
Ладно. Оп. Фак. Я думаю, он подумал, что у нас что поделать? Что поделать? Сейчас он строится, мы попадемся. Фух. Так, съели. Съели яблоко. Так, ховаемся. Ух, думаем. Давай. Ну. Да, ребята, мы выиграли. Может, вы видите, вот, его ник, -1 скор, убит Epic Miner, +3 скор. Ребята, думаю, вам понравится это видео. Если это так, поставь этому видео лайк и подпишись на мой канал. Всем удачи и всем пока!